Ну, в сегодняшнем видео мы не будем ничего строить, я просто хочу закончить вопрос по построению храповика, вот, заказ которого, товарищ заказывал, говорит, как сделать твердое тело, вот, с условием, что цилиндр будет катиться по поверхности, вот начинать отсюда и падать сюда. Вот таким образом, несколько повторений за оборот, вот я делал 6, было видео по этому храповику, и были комментарии. И были комментарии о том, что плоскость была показана неправильной. Вот, чтобы правильно в плоскости, я, например, сделал здесь почаще эти цилиндры, которые вычитаются. Сейчас я их покажу. Здесь целая куча. Вот, которые я вычитал для того, чтобы получить более правильную поверхность. Вот я получил ее более правильную поверхность. Вот. Если смотреть с торца, то она практически здесь вот практически чуть неровная. Вот. И здесь у нас поверхность получилась. Вот здесь скос такой вот получился. Вот. Это если бы цилиндр катился по этой поверхности. Вот по идее у товарища должно начинать отсюда и падать сюда. Ну давайте попробуем, насколько это работоспособна эта конструкция. Вот. В свое время ему предлагал другой вариант, он отказался. Ну, к нему еще вернемся. Вот. Давайте мы сейчас возьмем вот этот цилиндр, который должен катиться по этой поверхности. Вот. Катать я его целиком не буду, а буду сейчас на критических точках сразу разбирать всю эту конструкцию. Сначала он катится нормально, вот, а потом посмотрим, как он катится дальше. Вот. Критическая точка этого цилиндра, это у него в этой конструкции 30 градусов по, так и 30 по высоте. Вот. Вот до этих пор он катится у нас очень даже здорово. Видите, все ровненько, все хорошо. Ну, считаем, что это поверхность ровная, хорошая, чистая. Вот, на станке сделали. Вот, вычистили ее. И давайте дальше катать этот значит, цилиндр берем. Вот. Дальше делаем. Давайте грубо сразу 40 градусов сделаем. 40 и 40. То есть он дальше же катится, он упасть не может. Вот смотрите, он здесь никак не может упасть, потому что вот еще куда ему катиться-то, тоже поверхность. А здесь он висит уже в воздухе, видите? Вот. Давайте сделаем 45. И здесь 45. Вот. Он опять упасть не может. Потому что, чтобы в него упасть, надо вот эту критическую, кажется, точку пройти. То есть вот пока вертикалка сюда вот не уйдет, он падать не сможет. Он здесь будет держаться за счет этой поверхности. А здесь он какой зазор. То есть начинает его просто резать. Вот. Ну и какой-то там угол там проходит, скажем, 47, скажем 47. И здесь 47. Так, я просто опять он не может упасть. Вот видите, видно, что он не может упасть. Опять вот эта вертикальная ось, она должна быть здесь, чтобы он падал. Вот он его продолжает его практически даже здесь пониже, надо его опустить уже. 47. Вот. Практически его режет. И вот, чтобы ему упасть, надо пройти, сами понимаете, да? И вот пока он эту вертикалку не пройдет, он не упадет сюда, начнет здесь падать, вот, и начинает себя просто уродовать. И правильно были комментарии, что эта система не жизнеспособна. Не знаю, почему товарищ очень жестко уперся. Вот. Я им предложил следующий вариант, когда мы переписывались поначалу. Сейчас я вам покажу. В общем, я вернулся к нашей переписке в самом начале. Я написал, что в решении этой задачи напрашивается конический ролик. Он отвечает, конический не напрашивается. И вот дальше задача сделать цилиндрический. И дальше описывает свои потребности, связанные с фрезерным станком, поворотной плитой и все прочее, прочее. Ну, давайте я покажу свой вариант, как это все я вижу. Ну, суть моего предложения была вот сделать, вот, чтобы реализовать этот вариант. Ну, в данном случае он реализовал его вот посередочке, то есть можно даже сместить сюда, чтобы более резкое падение было. Ну, в принципе, самое интересное, что при прокатывании вот этого конического ролика, вот, он будет спокойненько прокатываться по всей поверхности своей плоскостью.
Вот. Ну, точка контакта, конечно, будет линия. Ну, вот здесь, в принципе, ничего абсолютно критического нет. Я вот, например, сейчас, ну, такой здесь критический момент верховой. Сейчас мы его поднимем наверх, чтобы здесь не катать его. Тоже 30 градусов. 30 и положение 30. Вот. И довольно-таки неплохо все получается. Тоже здесь как раз получается, не получается резких переходов, все прочее. То есть вот этот вариант реализуется именно вот коническим роликом. Я так считаю. То, что этот товарищ отверг его сразу категорически, ну, это, кажется, его видение, всего техническое видение всего этого процесса. Вот. Ну, все, вот что я хотел сказать, показать, ну и закончить эту тему. Это как раз мой 4-й вариант, который я обещал показать. Первых 2 я не показал, правда, там еще выкладывал видео на первом варианте, потом я его удалил. Вот. Ну, не понравился мне вариант, откровенно говоря. Хотя там много интересных решений по фрикаду, по самому. Вот. Методика там тоже интересная. Может быть, она проявится, с методикой. Ну вот, я думаю, закончить вот на этом варианте все. Но если человек смотрит это видео, ну, я думаю, он поймет, о чем речь, и не обидится на меня. Вот. Технаря особо не обижается, потому что это вот, ну, реально. Но я показал, что как использовать фрикад для просмотра своих решений технических. Вот конкретный пример. Все, спасибо за ваше терпение. Всем здоровья и до встречи!